Вон они, вон они. О. Вот они и желтые, и такие. Вот мое чудо стоит и не хочет фотографироваться. Я им надоела. Так, Оксана уже все, побежала. Коза готова. Ух ты, вау! Как я мечтала это увидеть! Как это красиво! Все, несем тюльпанов. Идем, несем тюльпанов. Вот они какие есть здесь. Господи, как это красиво! Уникальный эндемик Крыма. Ради этого в этот период времени как раз и приезжают все на это посмотреть чудо.